кашель и бронхит уходит в один миг. Ингредиенты: 250 мл молока, 1 чайная ложка сливочного масла, 1 чайная ложка меда, 0,25 чайной ложки пищевой соды и 1 желток. Вскипятите молоко и остудите его. Добавьте сливочное масло и мед. Добавьте соду, яичный желток. Взрослые могут добавить 1 десертную ложку коньяка. Пейте это лекарство в течение 5 дней. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!